Историк, филолог, литератор, общественный и политический деятель – все это разные грани одного человека – Станислава Лакоба. Свою научную и политическую деятельность он в одинаковой мере посвятил Абхазии, пером, словом и делом отстаивая интересы абхазского народа и его государственность. Я начинал как историк, как археолог. И, в общем-то, остался в этой области, как я себя понимал и представлял, это было так. Даже когда то, что вы говорите, была политика, то, извините меня, тогда в руководстве тоже практически одни историки. А вообще, что меня выдвинули в депутаты, я на второй или третий день узнал, я даже не знал об этом. То есть какой-то вот такой заинтересованности, чтобы я куда-то нацеленно шел, конечно, не было. Но принимал участие в форуме, да, и принимал участие в основном в полемические статьи на исторические темы. Очень многие были тогда мною написаны в ответ на всякие публикации в Грузии. Я был в самое сложное время, потом ушел вместе со всем парламентом, когда кончился первый срок. Научные труды, написанные Станиславом Лакоба, очень ценны. Это книги, монографии, учебники, статьи, посвященные истории, политике и культуре нашей страны и народов Кавказа. Многие из них пролили свет на исторические эпизоды Абхазии, которые пытались скрыть или исказить враги республики. В последнее время, знаете, у нас что пошло? Чем толще книга, тем почему-то считают, что это очень значительно. На самом деле, в принципе, даже небольшая статья, она может о многом, понимаете, сказать. Например, я, когда публиковал уже немало еще материалов, в те годы, где можно было быстро, там, скажем, в газете публиковал. Старался какие-то новые материалы публиковать, неизвестные. Они остались. Во многих журналах публиковался тогда. Так что, где-то, я думаю, более 150 работ в общей сложности. В честь 70-летия Станислава Лакоба в Абиге была организована научная конференция под названием «Славный юбилей ученого и поэта». Она объединила коллег и друзей Станислава Зосимовича. Слава родился в день Советской армии. И он, как и многие другие, защищал свою родину не с автоматом в руках, а более серьезным оружием. Своим интеллектом. Недавно мы издали историю Абхазии, в которой 27 лекций по истории Абхазии, естественно, лекция профессора Лакоба. Поздравления депутатов парламента и спикера Лаши Ашуба зачитал руководитель аппарата Народного собрания Вадим Бжания. Вы человек с активной гражданской позицией, патриот, преданный избранному делу, умеющий отстаивать интересы государства, стоите в ряду авторитетных политиков нашей республики и являетесь знаковой для страны личностью. Присущий вам масштабный уровень мышления, профессионализм, целеустремленность в научной, общественной и политической деятельности снискали вам заслуженное уважение не только на родине, но и за ее пределами. Исследовательская работа в Японии, чтение лекций в университетах Токио и Великобритании, участие в международных конференциях и переговорах. Биография Станислава Лакоба богата и разнообразна. Во всем мне хочется дойти до самой сути. В работе, в поисках пути, сердечной смути. И если к этим славным словам добавить еще и восточную мудрость, что у каждого своя правда, но истина всегда одна, то все сказанное с лихвой можно отнести к славе Лакоба. Еще одна грань личности Станислава Лакоба – литературно-поэтическая. Он член Союза писателей, лауреат премии имени Гулия. Одна из книг, которая по-особенному ему дорога – «Крылились дни в Сухум-Кале». Одна из лучших книг Станислава Лакоба «Крылились дни в Сухум-Кале» стала своеобразной культурно-познавательной энциклопедией, открывающей малоизвестные страницы абхазо-русских творческих взаимосвязей. Я частенько заглядываю в нее, чтобы еще раз мысленно перенестись в диковинно-созидательную эпоху Сухумского ренессанса.
20-е и 30-е годы 20 века. Сегодня Станислав Лакоба продолжает трудиться на поприще науки. Своими знаниями щедро делится со студентами. Мы работаем с архивами, с материалами некоторыми, связанные с, кстати, Нестором Лакоба, с музеем. Вот. В ближайшей перспективе, конечно, хотелось бы, чтобы этот музей, который сегодня восстанавливается, чтобы мы как бы добрались до его открытия. Станислав Лакоба именно тот, кому удалось максимально использовать свои знания и интеллект во благо Родины. В свои 70 лет он полон сил и творческих планов. Эсма Гуланзе, Нарсоу Цулукия, Абхазское телевидение.